Знаете, я ужасно одинок. Сегодня я ушел из дома. Решил просто взять и уехать куда-нибудь. Борис. Валера. Куда вы порекомендуете? Налево или направо? Вам куда? Я девушку с электрички встречаю. А вот если бы у меня была девушка, я бы встречал ее с цветами и конфетами. Говорят, им нравится. Она и риски любит. Постарше велосипед. Wait until the war is over, and we're both a little older. The unknown soldier. Когда вы крутите педали краденого велосипеда, несущего вас по странной, совсем незнакомой дороге, все происходящее кажется сном. Становится страшно от одной мысли, что все это на самом деле. Перед вами огромный, пугающий мир. Он не готов к вашему появлению. Он вас не ждет. Вы могли прожить целую жизнь, так и не узнав, есть ли он. Большая куча белого песка возле реки. Крохотный кусочек мира. На ней я. Маленький болтик, выпавший из системы. Никто не ожидал, что болтик оживет и самовольно выкрутится из гайки. Никто не ожидал, что материально обеспеченный молодой человек выйдет из дома и просто поедет наугад в одну сторону. В тот день я познакомился с Николаем. Он гулял с собакой и вывихнул ногу. Парень. Дерни за ногу меня. У тебя поесть ничего нет. Печенье. Я здесь впервые. У меня совсем нет друзей. Был попугай, зеленый, только он умер. Тогда все и началось. У меня в голове что-то щелкнуло. Я понял, что не хочу точно так же когда-нибудь умереть в своей клетке, ни разу не взлетев. Я стал грубым и агрессивным. Не ел и не спал. Только ходил сам не свой с отцовским пистолетом в штанах.
Однажды я повстречал хулиганов. Никому не рассказывай. Когда вы говорите с незнакомцем, он изображает понимание. Он не решится переспросить, если что-то не расслышал. Просто кивнет. Еще вчера он не знал о вашем существовании. Уже завтра он о нем забудет. Вы делитесь с ним проблемами и не сомневайтесь, что говорите правду. Но чтобы обмануть другого, достаточно обмануть себя. Если вдуматься, мы вообще ничего не можем утверждать, ведь все, что мы принимаем за истину, придумал кто-то другой. Самоубеждение – опасное оружие, доступное каждому. Говорят, земля круглая. Лично я этого не увидел. Я уверен лишь в дороге, по которой еду. Я не могу утверждать, что творится за пределами моего взгляда, а вдруг там только пустота. Я все равно не смогу проверить обратное. Я не могу утверждать, что было вчера. А вдруг все мое прошлое только приснилось мне сегодня ночью? Я пытаюсь жить одним мгновением. Вы только что моргнули глазом, и это уже всего лишь воспоминание. That's not me. Ближе к вечеру я наехал на разбитую бутылку и проколол колесо. Кто там? Это Коля. Где пропал? Я у реки ног вывихнул. Встать не мог. Так и лежал один в кустах. Там вообще никто не ездит. Потом, правда, парень какой-то появился и помог. Странный такой. Жалко, собака убежала. А мне велосипед украли новый. И Марина почему-то не приехала. Лимон положить? Thank you.
Когда одежда пропитывается каплями дождя, вы больше не спешите спрятаться. Вы любите крайности, или совсем сухой, или совсем мокрый. Надеясь на помощь, я зашел в один из дворов. Ты чё здесь лазишь? В опасности вас покидает ощущение сна. Опасность отрезвляет. Вы теряете прежнюю легкость и не можете связать двух слов. Следовало рассказать ему про велосипед, однако я стоял и молчал. Вот что умеет делать страх. Когда жизнь пролетает перед глазами, это выглядит так. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Ну не плачь, не плачь. Мы же все починили. Спасибо вам. А потом я встретил ее. Она просила довести до деревни Пчелкино. Я не знал, где это, но чтобы обмануть другого, достаточно обмануть себя. Она появилась настолько странно, что мне показалось, будто это я ее придумал. Возможно, каждый человек придумывает мир, в котором живет. Я в городе училась.
но меня отчислили. Теперь еду домой к брату. Мне не везет. На вокзале украли сумку вместе с билетом. На машине никто бесплатно не повез. Пошла пешком и заблудилась. Ты любишь сгущенку? Чего? Она всегда стекает из ложки тонкой струйкой. Как ни зачерпни. Я наклоняюсь над банкой, чтобы не испачкать стол. А не легче банку ко рту поднести? Тогда можно на штаны капнуть. Когда у меня мама в магазине работала, она все время сладости приносила и колбасу. Я теперь тоже мечтаю устроиться продавщицей. Больше некуда. Мне сидеть больно. Давай завтра что-нибудь подстелим на багажник. А я мечтаю летать. Хотя бы на кукурузнике. Хочу посмотреть на землю сверху. Я видел в газете объявление. Поселок Заречный, дом 8. Спросить Михаила. Ездили 4,5 месяца. Вы скажете, что это невозможно. Вы ничего не можете утверждать. Мы питались печеной картошкой, которую откапывали на чьих-то огородах. Мы рвали чьи-то яблоки и варили кукурузу в чьей-то алюминиевой кастрюле. Мы лежали на мягкой траве под открытым небом и долго-долго смотрели на звезды перед сном. Две песчинки, сбежавшие из песочных часов. Ни один из нас не хотел прерывать это затянувшееся сумасшествие. Она не знала дороги и верила мне, или хотела верить. Потом выпал снег, и мы обменяли велосипед на теплые вещи. Когда вы забываете, в какой стране остался дом, вы заново учитесь радоваться. В вашей прошлой жизни все события делились на две категории – плохо и как обычно. Все хорошее было в порядке вещей и приносило не более, чем холодное удовлетворение. Теперь все иначе. Я пытаюсь жить одним мгновением, но не могу требовать того же от нее. Я решил дождаться утра и все ей рассказать. Before you slip into unconsciousness, I'd like to have another kiss, another flashing chance at bliss, another kiss. The days are bright and filled with pain. Enclose me in your gentle rain. The time you ran was too insane. We'll meet again. We'll meet again. Fields that never die. Deliver me from reasons why you'd rather cry. I'd rather fly.
Знаешь что? Я не знаю, где Пчелкина. А если мы никогда не найдем твою собаку? Ну ведь где-то она есть. Вот я одного не пойму. Почему Марина на письма не отвечает? Поговорить бы с ней сейчас. Марина? Еще один маленький кусочек мира. Нам всем случилось встретиться именно здесь. Довольно странное совпадение. Вы скажете, что это невозможно. Вообще-то я тоже так думал. Наверное, система сбилась. Не этого ли я хотел? Однако я больше никогда не буду воровать велосипеды. Он дышит? Ну и что теперь с ним делать? Давайте в лес отнесем. Thank you.
Михаил. Feel like I'm being eaten by a thousand and shivering fairies.